Ну что, была хорошая игра, я считаю, и для болельщиков и для игроков. Жесткая в меру, Фолов было много, как бы, интересная. Обидно, конечно, в концовке проиграли, чуть-чуть не хватило. Вроде как бы сделали все, что должны были сделать, сыграли дабл-тим на Глебове, но как бы передача прошла там обидно, что сказать. Вы видели, мы сражались с лидером чемпионата, очень приличная команда, они на ходу сейчас играли, кубок в игровом режиме идут, мы, у нас чуть была пауза, и мы еще добавились новички, поэтому у нас сегодня была как притирка, и видели, мы проигрывали, но как бы мы лини свою линию гнули, не могли попасть с периметра сначала, э -э то есть... Если бы мы попали, доигрывали комбинации, мы были бы в игре. И были, конечно, желания было сильно много, были э, глупые ошибки на фалах. То есть, когда было четыре командных фала. И мы разбирали тоже зоны прессинг, тоже были детские ошибки. То есть на наших ошибках то, что мы разбирали, мы там, честно говоря, ошиблись. Вот это вот неприятно. Ну и концовка, конечно, тоже, видите, достали. И, к сожалению, не хватило никого не хочу обвинять, возьму вину на себя. Потому что я не взял тайм-аут, надо было брать этот тайм-аут, конечно, был маленький шанс, но, конечно, там должен был быть перехват, но вот это, конечно, я, честно говоря, это моя вина, все на меня можете сваливать, это поражение. Ну, спасибо за поддержку болельщиков. Будем работать. И, видите, команда конкурентно способная. И мы сражаемся со всеми. Показываем зубы спасибо за поддержку по, по есть, играют, э, по ну на первый раз я думаю нормально то есть <свен> как бы мы у нас тут много схем комбинаций мы ребята за короткий срок э, впитали то что в принципе мы хотим от них видеть но вы сами понимаете первая игра я честно говоря ими доволен Поэтому... 21 за матч с этим связано с новыми игроками я же говорю, то, что мы разбирали, ошибки детские были, если вы видели. То есть мы рисовали, показывали на тренировках. Просто уровень мастерства у кривого рога чуть повыше. И они пользовались этими ошибками. Если бы мы выходили рывком, скажем так, ставили заслон, они раньше времени уходили от заслона, когда его не поставили, мяч бы спокойно получали. А так, когда пешком мы это делаем. Это с командами такого уровня они не проходит. Поэтому это класс игроков. Поэтому вот эти ошибки я так. Хочу поздравить, конечно, всех болельщиков наших с победой, команду, руководство. Конечно, во второй половине где-то что-то не забили, какие-то свои свободные броски. Очень много отвалились, из-за этого получилась нервная концовка. Ну, хорошо, что выиграли. И последние игры надо брать свои очки чтобы хорошо подойти к плей офф хотите... Конечно, боремся за первое место. Очень тяжелая, очень вязкая, очень сложная во всех отношениях игра. Из положительного только результат. Все остальное – одни сплошные минусы. Готовились, настраивались. Планировали сыграть несколько иначе, и до определенного момента и широкая ротация, и контроль над игрой получались. Потом э, случился момент, который, в принципе, перевернулся с ног на голову. Рывок один-второй пропустили, причем пропустили после тайм-аута. Э, опытная команда, опытные игроки где-то у одних перенастрою, у других недонастроен. Ну, знаете, рабочий момент. Я же говорю, кроме результата, похвастаться нечем. Хочется отдать должное одесситам. Молодцы. Все 40 минут очень качественной защиты. И они сегодня в желании нас превзошли. Поэтому я действительно рад, что мы все-таки возим отсюда два очка, которые очень непросто нам достались. Будем очень серьезно смотреть свои ошибки и попытаемся к южному нести корректировки.